Привет! Это Викер Мэг, канал о культах и культурах. Если вы подписаны на мой блог, то с героиней сегодняшнего ролика вы уже знакомы. Речь пойдет о Тлауэльпучи, мексиканской ведьме, вампирше и оборотне в одном лице, а также о расследовании, которое раскрыло истинную природу вампиризма в Мексике и заодно продемонстрировало довольно пугающий психологический портрет местных жителей. Дело происходило в декабре 1960 года в мексиканском штате Тласкала. Однажды утром к антропологу Уго Нутини, который изучал локальные легенды, постучался пожилой мужчина. Он был одним из самых надежных информантов ученого, но в то, что он рассказал в этот раз, поверить было непросто. По словам этого гостя, Дона Хулиана, ночью в 3 соседних Парахе – это что-то вроде мексиканского хутора – в 7 разных домов приходила ведьма Тлауэльпучи. В результате 7 младенцев погибли. Не раздумывая, Нутини последовал за стариком и через час прибыл на место катастрофы. А дальше события развивались как настоящий детектив. Мы существа, поглощенные иллюзией индивидуальности, этим придатком сенсорного опыта и чувств. Мы запрограммированы, что каждый человек — это личность, но на самом деле мы никто. Вампирская эпидемия 1960 года была не единичным случаем атаки Тлауэльпучи, хотя и одним из самых масштабных. За 6 лет полевой работы в Мексике Уго Нутини собрал 47 случаев гибели младенцев, в которых винили ведьму-вампиршу. До 1953 года в свидетельствах о смерти таких детей так и писали «выпит ведьмой». Но случаев было так много, что власти штата потребовали для подобных жертв медицинского освидетельствования. Тогда Тлауэльпучи ушла в тень. В официальных документах ее больше никто не обвинял. Однако это не значит, что она перестала собирать свою кровавую дань. Но давайте начнем с того, кто такая Тлауэльпучи и какое место она занимает в картине мира местных жителей. Штат Тласкала лежит к северо-западу от вулкана Ла-Малинче. В этом регионе верят в существование разных типов людей, имеющих сверхъестественные способности. Историк Лопес Остин собрал 40 типов таких доколониальных магов с разной специализацией. Например, тот, кто ест сердца людей, и тот, кто ест ноги. Но проще делить мексиканских магов на 4 типа. Первый – это всем известный, благодаря Карлосу Кастанеде, Нагваль, человек-оборотень. Нагвали – трикстеры, которые иногда могут вредить людям, в том числе способны изнасиловать свою жертву. Но в Мексике они считаются относительно безвредными. Второй тип человека с магическими способностями – это шаман. Шаманы – самые социализированные и полезные маги, кое-где им даже платят зарплату. А вот колдуны, в отличие от них, особо не высовываются. Однако окружающие обычно знают, кто из их соседей способен навести на врага порчу за деньги. Но из всех перечисленных именно наша сегодняшняя героиня, ведьма-вампирша, ближе всего к злым силам вроде христианского дьявола или злобной Ла Йороны, видео о которой вы, кстати, тоже можете посмотреть у меня на канале. Большинство Тлауэльпучи – женщины, хотя мужчина тоже может родиться вампиром. Да, мексиканскими вампирами именно рождаются. На них лежит проклятие, посланное высшими силами по одним лишь им известному принципу. Свою природу Тлауэльпучи осознает с наступлением полового созревания. Девушка впервые понимает, что хочет пить чужую кровь, когда у нее наступает первая менструация. Вместе с этим она обретает способность превращаться в разных животных и птиц. Собак, кошек, кур, уток, светлячков, даже блох, но чаще всего в осла или в индюшку. В таком виде, меняя облик, она может незамеченно пробраться к дому, где есть младенец. Это излюбленная жертва Тлауэльпучи. Если ему от 3 до 9 месяцев, вампирша просто не может перед ним устоять. Местные говорят, что после 10 месяцев ребенок начинает употреблять твердую пищу и становится для ведьмы неаппетитным. Ведьма питается кровью по мере того, как проголодается, но 1 раз в месяц пить кровь ей жизненно необходимо.
Ежемесячно она проводит сложный ритуал превращения, такую своеобразную подзарядку батарей. Левитируя над зажженным костром, она отсоединяет себе ноги и выкладывает их крест-накрест, после чего превращается в животное. Муж или другой близкий родственник должен эти ноги охранять, иначе ведьма не сможет превратиться обратно в человека. Семья обычно знает, что их родственница ведьма, но из стыда скрывает ее похождения. То есть в остальное время ведьмы живут обычной деревенской жизнью, и их почти никогда ни в чем не подозревают. Но некоторые признаки все же могут указывать на то, что женщина – это Тлауэльпучи. Она властна и доминирует над мужем, имеет полную фигуру, потому что кровь младенцев очень сытная. Она также прихрамывает из-за многократного отсоединения ног, а также она пахнет кровью. Считается, что многие Тлауэльпучи начинают торговать мясом именно для того, чтобы скрыть собственный кровавый запах. В форме животного Тлауэльпучи слегка светится и только этим себя выдает. Если мать младенца, в комнату которого проникла ведьма, бодрствует, то Тлауэльпучи может напустить на нее магический туман и тем самым загипнотизировать. Перекинувшись из индейки обратно в человека, ведьма пьет кровь ребенка и покидает дом жертвы так же, как попала в него, чередуя облик индейки, осла, собаки или кого-то помельче, вроде светлячка, если поблизости есть люди, которые могут ее заметить и забить палками. Матери штата Тласкала используют ряд амулетов, чтобы защитить ребенка от Тлауэльпучи. Это может быть освященный медальон, традиционная долька чеснока, булавки, которые втыкают в пеленку крест-накрест, или даже грязный подгузник, брошенный у кровати. Однако в 47 случаях, которые изучил наш антрополог, треть младенцев имела традиционную защиту, которая почему-то оказалась бессильна против ведьмы. На лицах у большинства детей он заметил подозрительные синяки. Местные говорят, что они появляются, когда ведьма пьет кровь через кожу лица. Кстати, убитого ведьмой ребенка нельзя вспоминать и оставлять на его могиле цветы. От соприкосновения с Тлауэльпучи он становится нечистым. Вы спросите, почему же никто не обвиняет в колдовстве подозрительных женщин и не пытается их наказать? Дело в том, что мексиканцы очень сурово относятся к подобным обвинениям. Если становится известно, что некая женщина – это Тлауэльпучи, соседи обязаны сразу же ее линчевать. Случаи коллективной расправы происходят крайне редко, но если дело все же до такого доходит, то последствия бывают чудовищными. Aún no puedo creerlo. Toda esta destrucción es obra de alguien que odia cualquier manifestación religiosa. Parece ser, esta capilla era un terrible antagonista. Cuando estudiaba en la Universidad de París, se me demostró una y otra vez que la posesión diabólica no tiene sentido. Однажды информанты привели Уго Нутини на место такой расправы. Жертва была брошена вдали от деревни в какой-то канаве. У нее были вырезаны глаза, отрезаны губы, нос и уши. Если уж местные берутся убивать ведьму, то делают это с особой жестокостью, как бы ритуально лишая ее органов чувств. Расследуя декабрьскую эпидемию вампиризма, Нутини обнаружил много странных совпадений. Например, он заметил, что среди детей, выпитых ведьмой, почти не было первенцев. Более того, во время эпидемии 1960 года все 7 погибших младенцев имели как минимум 2 старших братьев или сестер. Кроме того, большинство случаев гибели приходились на холодную пору года и время между часом ночи и рассветом. Перед атакой Тлауэльпучи родственники жертвы часто видели во дворе светящийся шар, пресловутую индюшку или просто характерное свечение. Многие родители убитого ребенка на утро просыпались с сильной головной болью и тошнотой, а после похорон у них развивались психосоматические болезни, которые современному наблюдателю напомнили бы симптомы панической атаки или ПТСР. После гибели младенца мать должна пройти обряд очищения. Шаман ставит ее у стены, заставляет обнажить грудь и расставить руки крестом, после чего он бьет ее специальной метелочкой. Понаблюдав за такими ритуалами, Нутини заметил у многих женщин следы на левой груди, синяки вроде тех, которые он видел на лицах у самих мертвых младенцев. Наконец, последним подозрительным совпадением было то, что большинство тел были обнаружены не в своей кроватке, роль которой часто выполнял простой деревянный ящик,
а на полу комнаты или вовсе во дворе. Дверь дома при этом чаще всего была приоткрыта. Уходя, Тлауэльпучи не заботится о таких мелочах. Так что же, неужели она реально существует? Доктор, который осматривал дома, куда приходила ведьма, впервые обратил внимание антрополога на специфические практики обращения местных матерей с младенцами. Они чаще всего кормят ребенка лежа на левом боку. Это объясняет странные отметины на левой груди у матери. Как вы уже догадались, большинство детских смертей были результатом того, что мать, засыпая, нечаянно задавила младенца грудью. Всего за время своей работы в Мексике Нутини проанализировал 47 смертей, которые приписывали Тлауэльпучи. Некоторые из них он списал на удушение, которое происходило, когда ребенок отрыгивал молоко и захлебывался, например. Удушение и удавление объясняют большинство верований так называемого комплекса Тлауэльпучи. Ведьма посещает дома в холодное время года? Нет, это матери сильно укутывают детей зимой, и те, уткнувшись лицом в гору тряпья, не могут самостоятельно перекатиться обратно. Ведьма является между часом ночи и рассветом? Нет, это сонная мать берет заплакавшего ребенка среди ночи, чтобы покормить, и, засыпая, нечаянно душит его грудью. Отметины на лице и груди ребенка – стандартные признаки асфиксии. Ведьма не приходит за первенцами? Да нет же, просто молодые родители более внимательны к своему первому ребенку, а со временем усталость и привычка берут свое. Мать 5 погодков уже не так сосредоточена на благополучии 6-го, а отец и вовсе не принимает особого участия в жизни ребенка. Правда, в некоторых случаях врачу не удавалось точно установить причину смерти, и тогда он списывал произошедшее на синдром внезапной смерти младенцев. Однако в 2 случаях из 47 за младенцами действительно приходила злая женщина. Но вовсе не ведьма в образе индюшки, а его бабушка или даже мама. Нутини установил, что 2 младенцев были жертвами инфантицида. Например, во время той самой декабрьской эпидемии вампиризма одна из матерей задушила собственного сына назло свекрови, для которой он был любимцем. И наоборот, бывает, что свекровь убивает младенца назло матери и выдает это за дело рук вампиров. Так почему же никто не обвиняет женщин в умышленных или непредумышленных убийствах? Нутини считает, что комплекс верований в сельской местности развился именно для того, чтобы объяснить и оправдать многочисленные смерти, причиненные по неосторожности или, как бы мы сейчас сказали, в состоянии аффекта. Порой мать умершего ребенка переживает своего рода диссоциативную фугу. Она как будто действительно припоминает, что перед сном видела силуэт индейки на заборе и боролась с напущенным ею туманом. Отцы поддерживают матерей в этих неосознанных манипуляциях. Они подкрепляют их свидетельства историями о светящихся шарах, подозрительных птицах и утренней головной боли. Так что Тлауэльпучи – это своего рода самосбывающееся пророчество. Многие матери, обнаружив мертвого младенца, нечаянно задушенного ими во сне или внезапно умершего своей смертью, специально укладывают его на полу или даже во дворе, приоткрыв двери, чтобы вина точно пала на Тлауэльпучи. А чтобы она не пала на какую-нибудь несчастную соседку, все вслух рассуждают о том, что это наверняка была какая-то залетная ведьма из другой деревни. Как ни странно, к 1980-м столь распространенное верование практически исчезло. Но местные жители не говорят, что Тлауэльпучи никогда не существовало. Они говорят, что она сменила место жительства. Тлауэльпучи больше не живет у подножия Ла-Малинче. Ссылки на другие мои платформы, где можно прочитать и послушать похожие истории, я, как обычно, оставлю в описании. Подписывайтесь и не забывайте писать в комментариях, какие истории и герои вам были бы интересны в будущем. А пока переключайтесь. Пока.